Всем привет, дорогие друзья! Сегодня буду готовить самое вкусное овсяное печенье без муки с орехами. И это то самое овсяное печенье из нашего детства. И оно намного лучше и вкуснее, чем в магазине. Готовится такое печенье очень быстро и просто. И оно получается с вот такими характерными трещинками. Невероятно ароматное, хрустящее и рассыпчатое. Рекомендую его приготовить и попробовать. Это просто безумно вкусно. Друзья, подписывайтесь на мой кулинарный канал Люда Easy Cook. И обязательно включите колокольчик, чтобы не пропустить уведомления о выходе новых рецептов. Для приготовления теста мне понадобится в первую очередь приготовлю овсяную муку с орехами. Для рецепта я использую овсянку длительного приготовления типа Геркулеса. Для рецепта я рекомендую использовать именно овсянку длительного приготовления. Тогда печенье получается идеальным по этому рецепту. Овсяные хлопья я добавляю в блендер. Также я добавляю немного орехов. Я использую грецкие орехи. Предварительно орехи я уже обсушила в духовке при температуре 160 градусов примерно 10 минут. И затем я их охладила. Не измельчайте теплые орехи, так как они выделяют масло. Овсянку с орехами можно также измельчить и в кофемолке. В общем, используйте ту технику, которая у вас есть, чтобы получилась именно вот такая овсяная мука. Я стараюсь измельчить овсянку с орехами как можно мельче. Пересыпаю овсяную муку с орехами в миску и измельчаю все дальше. В итоге получилась вот такая овсяная мука с орехами. Аромат великолепный. Главное, используйте для рецепта уже обжаренные орехи. Выкладываю в миску мягкое сливочное масло. Добавляю щепотку соли, всыпаю сахар. Хорошо перемешиваю венчиком. По одному добавляю 2 крупных яйца и перемешиваю. И теперь в полученную массу я добавляю овсяную муку с орехами. Добавляю сначала половину и добавляю разрыхлитель для теста. Замешиваю тесто лопаткой. Добавляю всю оставшуюся муку. Сейчас тесто у меня еще получилось вязким, поэтому я в него добавлю еще немного чисто овсяной муки. Посмотрите, когда измельчается просто овсяная мука, она уже не комкуется, она получается более сухая. Орехи добавляют влажности. Я добавлю еще 100 граммов просто овсяной муки. Обязательно смотрите консистенцию теста. Оно не должно быть слишком вязким. Вот такая консистенция меня сейчас устраивает. Теперь тесто обязательно надо отправить в холодильник. Оно должно застыть. У меня на канале уже есть классический рецепт овсяного печенья без орехов. И есть один небольшой нюанс, на который я хочу еще раз акцентировать ваше внимание. Тесто обязательно надо охладить в холодильнике минимум 1 час. Тесто у меня даже несколько часов стояло в холодильнике. Оно вот так хорошо застыло. И сейчас я буду формовать печенье. У меня на канале уже есть классический рецепт овсяного печенья без добавок, круглой формы. И поэтому сегодня мое овсяное печенье с орехами я буду делать удлиненным. Вы можете делать как вам больше нравится. Я беру тесто и формую вот такие брусочки. Если тесто прилипает, можно руки смочить водой. Заготовки я выкладываю на противень, выстеленный пергаментной бумагой на довольно большом расстоянии друг от друга, так как печенье во время выпечки будет расплющиваться. Теперь тесто сверху я слегка прижимаю пальцами и отправляю все выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 18-20 минут. Конечно, вы ориентируйтесь по своей духовке. Противень я ставлю на средний уровень, включен верх и низ. Печенье я достала из духовки. Оно вот так хорошо подрумянилось сверху и появились вот такие характерные для овсяного печенья сверху трещинки.
Печенье выпекалось у меня 20 минут. Сразу же отправляю выпекаться вторую партию. А готовое печенье снимаю с противня на решетку и оставляю остывать. Пока печенье горячее, оно еще нежное. Надо дать ему время остыть, и тогда оно будет такое хрупкое, хрустящее. Всего из этого количества ингредиентов у меня получается 25 штук довольно крупного овсяного печенья. Печенье получается вот такое хрустящее, рассыпчатое, невероятно вкусное. Я пробую. Я лично просто обожаю это печенье с самого детства. Особенно со стаканом молока. Это просто великолепно. Так вкусно. Обязательно его приготовьте и попробуйте.